Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Prime Time. 30 травня відбулася оперативна нарада у міського голови. Першим звітував директор комунального підприємства Ринкова торгівля та парковка. За його словами, підприємство працює у звичному режимі. Відрахування у бюджет міста здійснюються без затримок, та усі господарські роботи виконуються. Всі необхідні платежі виконуються в повному об'ємі постійно. ні задовженності, ні перед комунальними підприємствами, ні перед городським бюджетом. Зарплата виплачена. Торговые места находятся в нормальном состоянии, подготовлены, мы готовы принять торгующих людей на рынке. К сожалению, притока людей нет, знаете, финансовую ситуацию в городе. Что касается проблем на предприятии, мы то, что можем решать своими силами, решаем. Но, к сожалению, есть вещи, факторы, которые от нас не зависят. В том числе криміногенна ситуація в плані краж хищення. На оперативній нараді мер повідомив, що із нового навчального року харчування дітей в навчальних закладах міста буде здійснювати відділ освіти і науки, так як комбінат шкільного харчування звільняють від цих обов'язків. Слідуючим було іздано розпорядження, по керівнику руководителю образування підписано організувати питання в школах за що відділу образування. Тобто, таким образом, КШП… С 1 сентября обслуживать школы не будет. Я считаю это нецелесообразно, в том числе по причинам, например, таким. А карачок заходит 52 гривны в КШП, а входит в питание 140 гривен. Комунальне підприємство Тепломережа» повним ходом готується до нового опалювального сезону. Активно проводяться роботи із заміни турбопроводу. Окремим питанням було винесено встановлення комунальним підприємством лічильників на опалення. Скажіть, вас об'язалі ті щочики встановлювати за що підприємства жителям, скажіть правда. Гот назад так. було письмо нацкомісії, яке комісії, которо об'їзують всі предприятия, всіх ліцензіатов, всі предприяттяплокомуненерго покупати щотчики за що своїх средств. Для этого должна была быть утверждена и сделана инвестиционная программа. Наши предложения были на этот год, которые мы подавали еще в ноябре месяце. Я готовил, непосредственно занимался этой программой. Это было 23 счетчика. Нам их не утвердили. Сказали, что все деньги, которые идут за счет инвестиционных средств и амортизационных отчислений, должны Мне не интересует, что там происходит. Поэтому на сегодняшний момент мы можем позволить себе купить 2-3 счетчика. исходя из тех алгоритмов, которые есть. Коммунальное предприятие Водоканал працює у плановому режимі. <зас> Значить, по э выполнению мероприятий по подготовке к зиме, в том числе по оборудованию. На сегодняшний день выведено в плановый ремонт 15 единиц оборудования. На сегодняшний день мероприятия по подготовке к зиме, которые утверждены на заседании исполкома, выполнены на 22%. Мы об этом с вашим заместителем докладывали на селекторе в пятницу, значит, на уровне губернатора, который проходил. В принципе, все те мероприятия, которые заложены, выполняются в сроке невыполненных работ. И по тем срокам, которые заложены, значит, на сегодняшний день нет, продолжаем данную работу. По счету финансовых результатов прошлый год и квартал. Я доложу. Да, значит, уровень водохранилища 74.81 по Балтийской шкале. Сброс у нас на сегодняшний день 11 кубических метров в секунду на Криворог. Значит, идет Днепровская вода. Канал государственный Днепр-Ингулец работает в полном объеме, поэтому мы в этом государственной программе участвуем, выполняем все те условия, которые доведены нашему предприятию. Осуществляем покос трав как за своими территориями, так и за закрепленными городскими. Ну и, естественно, осуществляем промывку тупиковых трубопроводов водопроводных по графику, который утвержден в том числе с участием СЭС. Хімічні реагенти по підготовки водоотведенню в налічні як стало відомо, керівництво водоканалу планує підвищити тарифи за водопостачання. Я в газеті «Желтоводські вісті» повідомлення о те, що ваше підприємство збирається підвищити тарифи. Це зв'язано з тим, що ви якоби тепер будете ремонтувати счетчики, які ремонтуються у нас за приблизно 42 2 гривні 50 копійок без НДС НДСКІПІО на 2016 рік. Относительно тарифов вообще, по состоянию на апрель месяца 2016 года, то из всех предприятий, которые здесь указаны, ну, желтоводские тарифы одни из самых высоких, это действительно. Одни из самых высоких. Ну, можно сравнить Белгород-Днепровский, тут тарифы, да, тоже приличные. Ну, и тут еще отдельные города. А так тариф мало того. Еще меня что удивляет, удивляет то, что я никогда не обращал внимания, что в других городах, Тарифы на водопоставку, на водоснабжение и водоотведение, они отличаются, как правило, ну, на приличные суммы. И это логично, потому что работы, связанные с водоснабжением и с водоотведением, они отличаются по составу своему. И очевидно, что затраты будут разные, а раз так и тарифы разные. У нас эти цифры, они, как один человек сказал, они практически имеют зеркальное отражение. Это, наверное, неправильно. Есть какие-то здесь вопросы. Мало то, насколько я правильно понял то, что мне показал специалист, то вы затраты, связанные с ремонтом счетчиком, в том числе отнесли на тариф по водоотведению. Это непонятно людям, потому что счетчик же не стоит на, в канализации, счетчик стоит на водоснабжении. И плюс по долям в затратах. То есть из данных, которые имеются официально ваши, так вот доля за реагенты, составляющие тарифа, вы можете потом опровергнуть, на сегодня на этот год составляет примерно 3,4%. Поэтому рост цен на тариф даже на 50%, даже в два раза, но ну, не приводит к существенному увеличению тарифу. Самая большая составляющая в тарифе – это заработная плата прочего персонала с начислениями. Потому что прямая заработная плата – это тех людей, которые непосредственно заняты водоснабжением, водоотведением, составляет примерно 21-22%. А вот заработная плата остального персонала 37%. Если вы сложите эти две цифры, вы получите цифру под 60%. Как один человек сказал, это у нас высокоинтеллектуальный труд, связанный с поставкой воды и с водоотведением. Это чуть ли не как в научно-исследовательских институтах. У нас самая большая составляющая – это составляющая зарплаты. Наверное, что-то здесь неправильно, потому что материалы и запчасти составляют всего лишь полтора процента. Реагенты еще раз 3-4%. Электроэнергия 18,8%. То есть не самая большая составляющая. Мы знаем, что с 16 года законодательно определено, что предприятия, которые предоставляют услуги по водоснабжению и водоотведению, обязаны проводить поверку приборов облику, это является собственностью физических лиц. Значит, в связи с этим Национальная комиссия опубликовала 6.05.2016 года постановление про затверждение порядку формирования тарифов на послуги с централизованного постачания так называемой холодной воды и водоизведения. Согласно этого порядка предприятие осуществило расчеты стоимости выполнения этих работ и, естественно, предоставила в Национальную комиссию Сколько для рассмотрения по расчетам на водоснабжение. Цифра. Может, на У меня все есть. Значит, до этого тариф наш мы помним. Да, 9,73, 977 с НДС, 1950 всего. На сегодняшний день добавляется 1 ,90 гривна 90 копеек и составляет 21 ,40 гривна 40 вот. копеек. Это что касается данного вопроса. А что касается того вопроса, о котором я сам задавал себе этот вопрос, честно говоря. Когда вы получили эту постанову, и мы там ее изучали, я это читал, да, и я задал своим вопрос, когда вызвал. Говорю, слушайте, ну, может, они что-то перепутали. Как же можно по поверке счетчиков сюда по отведению включать? Ничего не перепутали. Это методика, утвержденная Национальной комиссией регулирования рынка жилищно-коммунальных услуг. То есть... Этот выполнен в полном соответствии с этой методикой. Чисте місто працює, сміття вивозять, навіть незважаючи на те, що жовтоводці не поспішають заключати договори та оплачувати послуги. Откуда отримують предприятия деньги? Гені це оплата населення за вивоз мусора, населення частних предпринимателей. эфир. Хотелось бы остановиться на оплате по населению. Вот я сейчас зачитаю, как бы сказать, сравнительную табличку, как проходит процентный состав на, на, ну, оплаты населения. В, с ноября месяца, за, за октябрь месяц 2015 года процент составлял 63,58, за ноябрь 63.67, за декабрь 64.17. За январь, когда я уже пришел, 64,31, за февраль 64,83, за март 65,56 и за апрель, за апрель, когда цена стала в 2, на 2 гривны дешевле, процент заключения договоров, это общий по городу, составляет 66,48. То есть он поднялся всего на 1,5%. При этом тариф снизился на 24%. Вы извините, при этом на данный момент у меня встает вопрос, где брать деньги. У меня есть несколько вариантов. То есть работники, которые убирают контейнерные площадки, которые находятся по городу от мусора, то что распадались, они у меня на по трудовому соглашению. У меня нечем сейчас платить им деньги. Я их пока не буду их выводить на улицу для уборки этих, этих площадок. Дальше. У меня большие затраты идут на топливо. Топливо сейчас поднялось на почти на 5 гривен по сравнению с тем, что было в начале. Соответственно, э, я буду, наверное, делать не каждый день или через день вы, выезды в город вывозить мусор, а один раз в день, потому что у меня нет денег, чтобы платить, закупать это топливо. Если граждане нашего города хотят погрязть погрязь в грязи, Продолжайте оплачивать так. Второе. С прошлой недели мы дали объявление и на оперативке я озвучил, что мы будем работать э, в чистом месте для заключения договоров до 19.00. За весь период, за целую неделю пришло заключили договоров аж один человек. Ходили по домам по субботу, по воскресеньям. Заключили аж 20 с три договора. При этом люди бросали в лицо нашим контролерам. У плановому режиме работает и коммунальное предприятие в ЖРЭО. За прошедшую неделю предприятие работало в стабильном режиме. Значит, за выходные были случаи хищения кабеля на жилом доме по, по Гагарина 5 перемычку между подъездами восстанавливали. Значит, по дождю были затопления квартир, линевки позабиты бутылками, палками. Значит, за неделю поступило 229 заявок по предприятию. По холодному водоснабжению это 57, по канализации 38, по кровле 21, по электроснабжению 60, и по штукатурным плотничным работам 44. Значит, в аварийную службу поступило 138 заявок. В целом выполнено 346 заявок, что составляет 90% поступивших. Прочищено сетей канализации 775 погонных метров. Заменено по текущему ремонту 35 метров погонных систем тепловодоснабжения. Выполнен текущий ремонт шиферных кровель 9,8 квадратных метра, мягких кровель 294,4 по лифтовому хозяйству из 141 лифта 8 находятся в длительном простое, разворованы 5. Значит, по санитарной очистке за отчетный период вывезена листва по участку благоустройства 103 кубических метра, вывезен смет с придомовых территорий 243,6. Оформлено 119 протоколов, одним протокол. На оперативній нараді виступив представник новоутвореної організації. Результату злиття управління ветеринарної медицини, санітарно-епідеміологічної служби та відділу захисту прав споживачів на сьогоднішній день. Прийшла реорганізація управління ветеринарної медицини. ті люди, які там працювали зараз, працюють уже в Держпродспоживслужбі. Гласіття для жителів города Жолтиводи. Цілі задачі цієї організації коротко, тому що я розумію, що да, це об'єднання, споживцення, об скажімо так, трьох організацій. Це минуле управління ветеринарної медицини, санітарна станція, і... СЕС, то, що ви називали да, СЕС. Да, СЕС і працівники справ захисту споживачів. Еще раз, я правильно понял, что эта организация будет также заниматься защитой прав потребителей? Да. Правильно? Да. Услышали. Назовите адрес вашей организации, кто руководитель. На сегодняшний день, выполняющий обязанности Держ, керевника Держпродспоживслужбы, это Проша Виктория Андреевна. Находится эта организация, значит, юридическая Юридична адреса це провулок Дальний, 1 а фактично ми знаходимося на території ветеринарної лікарні. Це вулиця Пашедіна, 7, Бивша кірова про криміногенну ситуацію в місті доповідав заступник начальника поліції. За звітний період було зареєстровано тяжкий злочин. На вулиці Петровського в час 30 Была совершенно нет Дня? ночи, а, я не сказал 13.30, в час 30 ночи, ранние знакомые, между которыми возник, возникла ссора, драка после этого, и один уже, чувствует, что не справляется, достает ножик из кармана и наносит теле ножевое на ранение, после чего был вызван скорая скорой помощи и был доставлен сразу на анимацию. Ну, жизненно важные органы не задеты. Кремцёву у мести сталося радишкой автомобилей. Тенденция в стране следующая. Резко увеличилось количество незаконных завладений транспортными средствами. Автомобили разные. Когда была раньше статистика, на первом месте по угонам были там девятки и так далее. Сейчас в Киеве на первом месте по угоне угонам там могут быть лексусы. В Желтых Водах на первом месте по угонам Жигули, Естественно. СМСЧА информуя про сезонные небезопасности. По эпид-ситуации Дожди – это грибы. Поступала к нам в инфекционное отделение женщина, которая в районе детского парка насобирала грибов, поджарила. Наелась? Да, наелась, поступила к нам в инфекционное отделение, успели промыть, оказать помощь, все это. К счастью, ребенок не успел прийти в школу, больше себе никто не ел. И сейчас тоже в субботу, в воскресенье, вернее, поступила вся семья три человека, и мать, и дети в инфекционное отделение с кишечной инфекцией. Но ну, санстанция разбирается, но по их данным они были в Днепропетровске, ели шаурму или что-то, в общем-то, от чего-то. Ну, вся ск семья... Скажите жителям по грибам, чтобы Ну, не на это же делаю акцент, что, пожалуйста, да, грибы. Вы есть, выезжали сейчас в Чигирин, выезжали в Черкассы, кто туда, там на сбор грибов, говорят, много mm -hmm. грибов, да, действительно. Но те, кто занимается, кто грибники и знает, уже, в общем-то, у нас поступлений практически нет. А вот по Городу часто собирают, собирают и в районе, знаю, что у нас за первой поликлиникой ходят, собирают тоже. Вот, пожалуйста, будьте очень аккуратны, потому что, ну, действительно, если вы не знаете и грибы, пылесосы, все, да, они собирают все, что только можно. Ну и сейчас начинается лето, мы проводим всегда и по поводу клещей и с сотрудниками и детских садов и школ, потому что, к сожалению, клещи на Везде есть практически зеленых насаждений, поэтому если вдруг что-то где-то, всегда лучше самим их ни в коем случае не дергать. Потому что в прошлом году было, что женщина попыталась сама убрать неправильно, нужно закапать масло, она просто дернула, осталась головкой, поэтому мы направляли в область, потому что действительно Сейчас. там была патология. Уважаемые жители города, находясь на отдыхе, я есть. действительно увидел клеща. Значит, хорошо, этот клещ не глуховой, потом посмотрел в интернете, такой так. Да, не все клещи инфицированы. Но если болезнь лайма попадает в вашу кровь, вылечиться это, это большая проблема. Особенно если вы едете с детьми на природу. Первое, что вы должны сделать, это взять с собой белую простынь. И этой белой простынью пройтись по траве, где вы будете, потому что клещ находится в траве. Если вы видите на белой простыне этих клещей, у вас есть проблема. Лучше всего место изменить. Клещи, как правило, не бывают в низинах, в ямах. Они бывают на лужайках. Дальше, вот здесь, если вы решили расположиться на лужайке, вы должны место, где вы находитесь, простелить пленку большого размера, сверху простелить одеяло, сверху покрытие и не выходить за пределы вашего, вашей зоны. Мало того, когда вы будете ходить по территории, где есть трава, обращайте внимание на ваши, вашу кожу, чтобы там не остался клещ. Если вы находите, ходили в одежде, смотрите на одежду, чтобы там клещ не прицепился. Клещ висит на травинке и расставленными своими лапками он ждет, когда вы пройдете и зацепится за вас. Еще раз, проблема в желтых водах есть. Если на веселой Ивановке я столкнулся, эти клещей я видел. На этом все. Шановные желтоводцы, бережите себя и своих близких. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Prime Time.